Данная тема является настолько неоднозначной, насколько это вообще возможно. То, как ситуацию с подписанием союзного договора понимает Москва и Тбилиси, является фактически взаимоисключающим. Тема довольно объемная, именно поэтому данное видео я поделил на несколько частей. В этом выпуске вы узнаете, как выглядела политическая обстановка на Кавказе накануне подписания соглашения и в чем была выгода каждого из участников. В следующих выпусках будут показаны последствия этого союза, а также основные мифы, связанные с этим событием. Понимая, что все люди по умолчанию субъективны, в данном видео будут сопоставляться позиции каждого из участников таким способом. Это поможет вам увидеть ситуацию более масштабно. Надеюсь, что именно такая постановка видео позволит вам максимально вникнуть в суть и получить ответы на все существующие сомнения. Пожалуйста, не спешите с выводами, обязательно оставайтесь до конца, ведь самое увлекательное именно там. Не забывайте подписываться на канал, лайк, коммент, все это необходимо для дальнейших выпусков. Спасибо всем, кто помогает финансово, а мы начинаем. 1983 год. В Тбилиси и Москве отмечают 200-летие подписания Георгиевского трактата, документа, ставшего фундаментом для дальнейшего вхождения грузинских земель в состав российского государства. Сейчас он является камнем преткновения в отношениях этих двух наций, так как видение смысла этого документа и его последствий абсолютно антагонистическое у каждого из подписантов. Но тогда в ходе шествий коммунистические деятели и в Москве, и в Тбилиси не скупились на хвалебные высказывания и всячески ставили акцент на важности данного документа, соединившего волею судеб два таких близких этноса. В честь годовщины устанавливаются памятники, напоминающие о Вечном Союзе. Так, вдоль военно-грузинской дороги находится каменно-бетонный монумент, установленный в 1983 году. Вместе с ним в Москве на Тишинской площади возводится композиция «Дружба навеки», посвященная тем же событиям. Под данным монументом находятся цитаты великих поэтов и писателей, так или иначе отмечавших положительные моменты в отношениях двух соседей. Даже выпускается памятная монета, а один из видов грузинского чая называют в честь вышеупомянутого документа. Думаю, что есть все компоненты, чтобы у советского обывателя создалось впечатление о незыблемости этих отношений, ведь об этом не вспоминал тогда только ленивый. Но как бы не так. Спустя 6 лет на той же площади, где были манифестации и звучали лозунги о непоколебимой любви, 9 апреля 1989 года грузины собрались на митинг из-за недовольства коммунистической политики. Советские деятели не выдумали ничего лучше, чем использовать в этой ситуации военных. Дело в том, что войсками помимо дубинок и слезоточивого газа использовались малые пехотные лопаты. Ними солдаты буквально освобождали себе путь в толпе. Особого цинизма такому поступку добавляет то, что больше половины митингующих составляли женщины. Они же находились ближе всего к военным, что невозможно было не заметить. В 5 минут пятого на проспекте Руставели появились бронетранспортеры. Они двигаются, закрывая собой всю ширину проспекта. Следом за бронетранспортерами цепи солдат. Войска останавливаются на линии Дом художника, это на той стороне улицы, газон Дома правительства. Затем они начинают теснить участников митинга вглубь проспекта Руставели и к зданию Совета министров республики. Применяются ядовитые газы, и потерявшие сознание, прежде всего женщины, оказываются под ногами толпы. Солдаты избивают демонстрантов дубинками и саперными лопатками. Участники митинга по проспекту Руставели преследуются вплоть до здания телеграфа. Это в нескольких кварталах отсюда. Похороны погибших превращаются в демонстрацию протеста. То, что принято называть антисоветскими настроениями, в Грузии теперь сильнее, чем даже в Прибалтике. Созданная впоследствии комиссия выяснила, ни один человек на площади не был вооружен.
Нападение произошло без предупреждения и были применены боевые отравляющие вещества. Но следствие не назвало вину. Никто не был наказан. Я заявляю здесь, перед депутатами, чтобы объявили пофамильно, от чего погиб каждый. Но я заявляю вам, и мы с этого начали разбираться, ни на одном не было ни одной резаной, колотой, разморженной раны. Ни на одном. Из 16, повторяю. Не мешайте выступать. Жестокость солдат по отношению к жителям Тбилиси была настолько очевидна, что уже на следующий день по всей Грузии начинаются забастовки под единым лозунгом – независимость. В тот день официально погиб 21 человек, в основном женщины, и около 4000 людей, согласно заключению комиссии, были вынуждены получить медицинскую помощь. Особенностью этой ситуации являлось то, что местная полиция отказалась участвовать в данной акции и пыталась защитить население от направленного Москвой военного контингента, что наталкивает на некие выводы. Как так получилось, что всего 6 лет до этого мы слышали о едином духе, общей судьбе двух соседей, но после так называемых тбилисских событий никто не взял на себя ответственность за содеянное, а виновные не были наказаны? Возможно, это типичная советская халатность? Может и так. Да только командующий войсками в ту ночь в 90-х даже успел побывать министром обороны Российской Федерации, а после благополучно отсиделся в 2 созывах депутатом Госдумы. Окончательно все ухудшилось, когда уже знакомые войска грузины увидели сначала в Абхазии, а после в Цхинвале. Вместе с тем, как менялись отношения соседей, менялось и отношение к общему достоянию. Давайте изучим позиции каждого из участников этой дискуссии относительно того, что послужило поводом для сближения двух наций более 200 лет назад. В лучшие годы по площади грузинское государство было больше, чем нынешняя Япония, Финляндия, Италия или Польша. Являясь гегемоном на Кавказе, даже оказывало влияние на политику Византии. Но к 16 веку от всего этого мало что осталось. Каждый из феодалов тянул на себя одеяло, ожидая независимости своих земель от столицы, что способствовало упадку единства, а нашествия кочевников лишь окончили начатое. По итогу на месте единого государства появляются несколько царств, и каждое из них в одиночку пытается выжить, вместе с тем конфликтуя между собой. В том же 16 веке российское государство уже имело союзников на Кавказе – адыгов, они же черкесы. Находясь в постоянном конфликте с кумыками, они склоняют Россию к совместному походу в Дагестан, и после нескольких военных экспедиций в 1614 году Казикумухское шамхальство номинально становится вассалом России. Экспансия на Кавказ неплохо сочеталась с общей внешней политикой. К этому моменту уже были захвачены Казанское и Астраханские ханства. Потому к концу 16 века Россия уже вышла к Кавказу, но ее позиции здесь все так же оставались шаткими. В этот момент устанавливаются некие соглашения между кахетинским царем Александром II из Восточной Грузии и российским государством. Сейчас бы это назвали больше пактом о ненападении, чем союзом, потому как Грузия отказывается участвовать в походе на Дагестан, а Россия не оказывает никакой помощи в грузинских войнах с персидским шахом. В итоге российская экспансия на Кавказ откладывается почти на 100 лет вследствие невозможности подавить восстание в Дагестане. Более важной на тот момент является война со Швецией. Но после ее окончания в 1722 году между Россией и Персией начинается война, создаются 2 коалиции. Дагестанцы в большинстве своем занимают позицию шаха. На стороне России выступают калмыки, адыги, кумыки и грузинский царь Вахтанг VI. В таком союзе Вахтанг видел возможность отвоевать грузинские земли, захваченные не так давно кызылбашами. Он соглашается выступить в поход и захватывает важный персидский пункт Гянджу. Союзники должны были соединить силы, чтобы вместе пойти на Исфахан, столицу хана. Но Россия внезапно останавливает боевые действия и не оказывает никакой помощи. Вахтанг вынужден был отменить поход и отступить на начальные позиции.
На следующий год все же поход состоялся, был захвачен Баку, и на этом война закончилась. По соглашению большая часть нынешнего Азербайджана отошла России. Восточная Грузия мало того, что ничего не получила от участия в этом походе, так еще и навлекла на себя ненависть османов и персов. Это выливается в несколько опустошительных походов, и Восточная Грузия, состоявшая из двух государств, Картлийского и Кахетинского, хоть номинально остается независимой, но все же вынуждена была учитывать в своей дальнейшей политике волю соседних гегемонов, а также осуществлять выплаты. Ввиду личной унии в 1762 году им удается объединиться в единое Картли-Кахетинское царство, что значительно усилило позиции грузин на Кавказе. Единым царем Восточной Грузии становится Ираклий II. Если до этого момента в целом все было достаточно однозначно и не вызывает сомнений у оппонентов, то все последующие события Москва и Тбилиси видят каждый по-своему. К этому моменту Россия уже начала экспансию на Северном Кавказе. В 1711 году казаки возводят станицы на землях нынешней Чечни. В 1735 году основывается Кизлярская крепость в Дагестане. В 1763 году основание Моздока на черкесских землях окончательно делает из бывших союзников ненавистных врагов. Начинается Кавказская война. Россия четко понимала, что если она не захватит Кавказ, то это сделают османы или персы. Очевидно, что эта задача была более чем жизненно необходима для защиты недавно завоеванных южных земель. Потому вместе с военными экспедициями идет массовое заселение этих областей славянским населением взамен местных племен, видевших в России оккупанта. Стоит упомянуть, что фактически у каждого народа находились те, кто считал вхождение в состав России неизбежным и потому склонялся ко мнению, что стоит лучше выгадать себе некие условия, чем быть захваченным и сдаться на милость победителя по итогам опустошающей и бессмысленной войны. Не стали исключением и грузины. Почти весь 18 век велось обсуждение союза, но он был невыгоден для России, так как сначала нужно было закончить войну на Северном Кавказе, чтобы получить доступ к Южному. Но для того, чтобы надежда у грузин окончательно не исчезла, о них вспоминали каждую войну с османами. Так, в 1768 году начинается одна из таких. Дабы ослабить оппонента, Россия искусно использует политические возможности, а именно, по ее вдохновению начинается восстание на Балканах, в Египте, и нечто подобное пытаются сделать и на Кавказе. Тогда и западные, и восточные грузинские царства вместе выступают против османов. Россия же высылает пехотный полк под командованием Тотлебина на помощь. Но так же, как и в годы персидского похода, союзники снова не находят общий язык и не могут действовать эффективно, хотя все же удалось добиться нескольких побед над османами. Вообще действия Тотлебина в Грузии заслуживают отдельного выпуска. Он мало того, что не оказал никакой помощи, так еще в последний момент отказался участвовать в битве и отступил, оставив союзников одних. После была даже попытка захвата власти, потому как Тотлебин был убежден, что грузинское войско будет уничтожено. Каково же было его удивление, когда Ираклий в одиночку победил турок и дагестанцев, хотя уступал в численности в несколько раз, а после вернулся, чтобы выяснить, насколько адекватны у него союзники. По итогу Тотлебин был схвачен, а после отозван в Петербург, но там ему пожаловали орден Невского за военные достижения. В 1774 году война была окончена, грузины надеялись на некие дивиденды за их участие в этом конфликте. Но куда более важными оказались соглашения по Дунайским землям и Крымскому ханству. Обещания помочь воссоединиться грузинским землям были забыты. Помимо этого, Россия официально объявляет о невмешательстве в османскую политику по отношению к Западной Грузии. Мечты о воссоединении единого грузинского государства таяли на глазах, и потому Ираклий II пишет письмо Екатерине Великой, где добивается союза и защиты взамен на участие в российских войнах и оплату податей. Екатерина отвечает отказом, считая невыгодным данные условия. Нужно отметить, что сейчас бытует мнение о том, что Ираклий был очень слабым правителем, и в его годы Картли-Кахетинское государство находилось в упадке. Но в действительности все было в точности до наоборот. Он был одним из наиболее успешных грузинских деятелей за последние десятилетия. С момента ликвидации единого грузинского государства он стал тем, кто смог объединить все восточные земли.
До него набеги соседних ханов были чем-то обычным, так как они действовали внезапно и чаще всего вообще не вступали в бои, опустошая населенные пункты с целью получения добычи. Но он создал постоянное войско для мгновенного ответа на подобные акции. Эффект был более чем ошеломляющим. За несколько лет ему удалось подчинить всех соседних ханов, а после убедительных побед над дагестанцами набеги и вовсе сошли на нет. Подобный успех способствовал заключению союза с Имеретинским царством на западе. Также и армяне, жившие уже несколько столетий под чужим гнетом, хотели воспользоваться влиянием Картлико-Хетинского государства для освобождения своих земель и были готовы к восстанию, ожидая помощи Ираклия. Его успехи высоко оценили и вдали от Кавказа. В каком-то смысле личность грузинского царя возвели до легенд и сказаний. Одна из них гласит, что король Пруссии, узнав о нем, сказал следующее: «На западе я, а на востоке Ираклий», имея в виду, что сейчас существуют только две выдающиеся личности. Конечно же, весть о достижениях могла быть значительно завышена, что естественно во все эпохи. Но так или иначе, это дает нам понять, что он точно не был таким, как его сейчас пытаются выставить для занижения значимости накануне подписания Георгиевского трактата. К 1774 году Россия захватывает Кабарду, Осетию, окончательно выходит к Кавказу и становится соседом Картлико-Хетинского царства. Дело союза актуально как никогда, и в 1783 году Екатерина Великая соглашается на условия Ираклия. В российской крепости Георгиевске подписывается соглашение, названное по месту нахождения делегаций. Полный текст этого документа вы можете найти в общем доступе, упомяну лишь основные позиции. Они заключались в следующем. С этого момента внешняя политика Картлико-Хетинского государства должна была согласовываться с Россией. Нельзя было заключать сделки или объявлять войны, не уведомив нового союзника. Также Ираклий был вынужден выставить войско в случае необходимости и участвовать в российских конфликтах. Взамен на все это российское государство обязывалось защищать Картлико-Хети всеми силами, а также всячески способствовать отвоеванию всех исторических грузинских земель и объединению их в единое грузинское государство. Что касается внутренних дел Картлико-Хети, то Россия не имела никаких полномочий. Важно отметить, этот документ не являлся основанием для вхождения в состав России. Картлико-Хети оставалась полностью независимой во внутренних делах, но имела союзнические обязательства, что существенно сковывало ее внешнюю политику. Так все должно было выглядеть согласно документу. В следующем году возводится крепость Владикавказ и начинается строительство военно-грузинской дороги. Такое положение дел очень возмутило османов и персов, хотя они и конфликтовали между собой, но в понимании геополитики были едины. На Южном Кавказе появился весомый союзник России, потому было очевидно, что в следующей войне позиции последней будут еще более убедительней. Спустя всего несколько лет после подписания соглашения османы начинают действовать. По их повелению сначала азербайджанские ханства, а после и дагестанцы начинают усиленные набеги на Картлико-Хети. Делается все возможное, чтобы начать новую большую войну, но чужими силами. Османы никак не могли забыть аннексию Крымского ханства Россией и жаждали поквитаться. Потому всячески накаляли обстановку, зная, что по обязательствам та будет вынуждена защитить Восточную Грузию. Но у России дела складывались не в самом лучшем виде. В 1783 году на Кубани восстание поднимают нагайцы. Тогда же восстают казахи младшего Жуза. Спустя 2 года повстанческие действия начинает шейх Мансур. К войне готовится и Швеция, желавшая отвоевать часть Финляндии. Бунтуют жители Екатеринославского наместничества. Россия пыталась успокоить конфликт на Кавказе, дабы не вступать в новую войну с османами. Но это означало уклонение от своих обязательств по Георгиевскому трактату и отмена союза. И вот мы дошли до основного пункта, где мы слышим взаимные обвинения в измене данному обещанию. В 1786 году Ираклий заключает соглашение с ахалцихским пашой Сулейманом, где тот обязуется остановить османское давление и нашествие соседних ханов. Согласно господствующему мнению в российском обществе, это являлось предательством и несоблюдением 4-го пункта Георгиевского трактата, из-за чего далее его можно считать недействительным. В
В частности, такое мнение высказывает известный публицист, писатель и специалист по Кавказу господин Епифанцев. Это тот же Епифанцев, что не так давно заявлял о том, что никакого геноцида адыгов не существовало, а Кавказская война – это вообще вина самих кавказцев. Собственно, такая позиция является наиболее известной на сегодняшний день. В 1786 году Россия выводит свои войска с Южного Кавказа, отказывается далее защищать Картли-Кахети, высылает грузинскую делегацию. В итоге грузины-изменники, а российское чистое благодеяние снова не оценили. Все вполне логично и очевидно. Было. До того момента, пока не были опубликованы письма между Екатериной Великой и князем Потемкиным, бывшим тогда одним из наиболее влиятельных деятелей государства. А в них мы узнаем очень увлекательные факты, а именно: мало того, что в письмах восхваляется непоколебимость и неизменность данным обязательствам Иракли, что уже не сочетается с мнением нынешних московских специалистов по Кавказу, так оказывается и соглашения с Сулейманом были известны в Петербурге еще до их подписания, и судя по осведомленности в ситуации Потемкина, все действия Иракли были обсуждаемы с союзниками, как это и должно было быть согласно 4 пункту Георгиевского трактата. Любой, кто маломальски владеет русским языком и умеет читать, без особых усилий может найти эти сведения в книге, изданной в 1997 году Российской академией наук. Вдобавок, у российского военачальника Василия Потто в книге «Кавказская война» мы можем найти довольно объективное описание ситуации. 2 батальона, оставленные в Грузии, не дали бы существенной пользы, а вместо того сами пали бы в бою. Потому войска были выведены из Тифлиса, а все укрепления уничтожены. То есть мы видим, что 200 лет назад никто не считал Картли-Кахетинское государство изменником, как это подносится сейчас. Более того, и государственные деятели, и военачальники четко осознавали, кто был побудителем отмены Георгиевского трактата. Тогда что же получается, удивитесь вы? Зачем тогда России нужно было выводить войска, высылать грузинское посольство и отказываться выполнять свои союзнические обязательства? А дело вот в чем. Как я уже упоминал выше, в российском государстве на тот момент была не самая благополучная обстановка. Хватало забот с новозавоеванными землями, повсюду восстания и мятежи. Потому еще один большой конфликт ей был невыгоден и всячески ею избегаем. Наилучшим выходом из ситуации был полный вывод войск из Южного Кавказа и отказ от военной помощи Картли-Кахетинскому государству. Давление османов вынуждало отступить. Часто можно услышать следующую цитату: «Договор, подписанный с Россией, не стоит даже бумаги, на которой написан. Считается, что это сказал Отто фон Бисмарк». Но это не так, это не его слова. Хотя у него все же есть цитата, очень подходящая под данную ситуацию. «Все договоры между великими державами прочны, лишь пока не испытываются в борьбе за существование. Ни одна великая нация никогда не принесет свое существование в жертву верности договору, если ее вынудит выбирать между тем и другим».